Ладно, шучу. Что необычного можно сделать с вашей ТВ-тумбой? Здесь мы решили не делать стандартное большое количество ящиков под телевизором, которые будут всегда забиты каким-то мусором, а решили встроить увлажнитель воздуха с подсветкой. Теперь он не просто выполняет свою функцию по увлажнению, но и смотрится как камин. Вот такая интересная противоположность назначения и визуала. Вживую это смотрится нереально круто. Рядом с ним можно проводить целые вечера и разбираться в своих мыслях. И, кстати, тумба выполнена из того же камня, что и стол, поэтому композиция смотрится единой. Хотите сделать себе стильную и практичную мебель для вашей квартиры в Москве, то пишите в комментариях «камин», и мы отправим вам примеры других наших работ.